Всем привет! Тема сегодняшнего видео будет вот такой вот усилитель. Усилитель собран на микросхеме TDA 2050. Ранее я ее собирал. Собирал я его ранее с питанием двухполярным. Это же схема с однополярным питанием. Плюсы этого усилителя тем, что он дешевый. Я считаю, микросхема дешевая. Потом можно по мостовой схеме. Также добавление транзистора тоже увеличится мощность. Ну, ясно, что добавить нужно питание. Питание можно от 12 до 40 смело давать. Ну, в принципе, из плюсов еще, что мало деталей. Вот как он работает. Также забыл сказать, при таком питании, например, 12 вольт, радиатор больше и не нужен. Вот такого хватит. Ну, может чуть больше, может чуть меньше. Главное, что микросхема чуть-чуть тепленькая, даже радиатор холодный. Если даже я включал минут на 15, вот этого радиатора и хватит. На этом все. Понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь. Всем пока.